На сегодняшний день создана такая организация, э, люди будут э, оповещены о всем происходящем, потому что очень часто происходит так, что люди не владеют достоверной информацией, там, пользуются какими-то слухами, сплетнями, ну и так далее и тому подобное, вот, чему особо способствует, да, опять же, руководство споживспилки, которое там э, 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 культивирует эту непонятность, чтобы люди были сбиты с толку, были неорганизованы и так далее, то поэтому мы все понимаем, что пока мы все будем все вместе и вместе отстаивать, так как мы когда-то боролись там, за то, чтобы э, это, э, ну, землю конкретно получил э, оба против на сегодняшний день мы понимаем, что на эту же землю мы можем претендовать и сами. То есть наше, скажем, послание там городским властям и э, там, э, мэру нашего города, вот, э, что мы хотим. Да, вот быть непосредственными собственниками на этой земле да ну или там хотя бы вести хозяйственную деятельность да, имея какие-то прямые отношения с городскими властями платить деньги в бюджет вот развивать этот рынок мы, мы не создавали коммерческую структуру именно для того чтобы все на равных правах были участниками скажем этого процесса поэтому, ну, скажем, там не руководство общественной организации, не там какие-то отдельные члены не не могут иметь каких-либо привилегий в отношении там собственности или там притязания на там земельный участок, потому что устав ну, прописан таким образом, что все вопросы в организации решаются коллегиально большинством голосов, там, больше там 51, ну, вот, процента голосов, то есть вот, и поэтому каких-то там ну, жульнических схем там, или какой-то недобросовестности не может быть, потому что это все будет контролироваться самими предпринимателями. То есть мы можем разработать алгоритм работы, да, там, чтобы это было понятно там, и налоговым органам, и там, всем остальным там, контролирующим органам, что, ну, что будет происходить. То есть я думаю, что юристы с этим ну, вполне им по силам разобраться, чтобы предоставить тот разумный да, там, метод общения, метод ведения хозяйства чтобы это удовлетворило как городские власти, так собственно, и самих предпринимателей.